Carnival Magic – самый молодой лайнер американской круизной компании Carnival. Его первое путешествие состоялось 1 мая 2011 года. На 14 палубах могут разместиться более 3500 пассажиров. А гигантская палуба с бассейном и водной горкой поразит ваше воображение. Но давайте сначала заглянем в каюты этого корабля. В каждой из них есть халаты, телевизор, радио и телефон. Внешние каюты имеют приблизительную площадь 20 квадратных метров, внутренние чуть поменьше, около 17 квадратных метров. Но наблюдать за закатом солнца с бокалом вина в руке лучше всего забронировав внешнюю каюту с балконом. В этой категории тоже присутствуют различные варианты, а тем, кто привык к роскоши, по душе придутся сьюты. Центром расслабления и отдыха по праву считается зона спа на 12-й палубе. Здесь вам предложат на выбор целый ряд процедур: классический комплексный массаж всего тела, пилинг экстрактами лимона и имбиря или массаж горячими камнями. Некоторые из этих процедур даже проходят на открытом воздухе. Не обошлось на борту и без спа Cloud9 площадью около 3700 квадратных метров, где вы сможете посетить бассейн с талассотерапией, термальную зону и многое другое. Те, кто не желает терять хорошую физическую форму во время отдыха, могут бесплатно воспользоваться современными тренажерами или посетить такие фитнес-курсы, как йога и кикбоксинг. А для любителей пробежек есть специальная беговая палуба. Кому точно не придется скучать, так это детям в специальном детском клубе. Воспитатели постоянно находят креативные идеи для организации детского досуга в круизе. Также юные гости корабля очень любят лакомиться пиццей и мороженым. Но если вам не по душе пицца, отправьтесь в один из ресторанов или закажите себе блюдо из меню прямо в каюту. Богатая развлекательная программа ожидает вас и в вечерние часы. Например, впечатляющие театральные представления или захватывающие игры в казино. Ощутите себя словно в Лас-Вегасе и пополните свой бюджет солидным выигрышем. Ну или отдохните в одном из многочисленных баров, а также поразите остальных пассажиров своим вокалом в караоке-баре. Тем, кто пению предпочитает танцы, открыты двери дискотеки. Узнайте, что такое магия открытого моря на борту лайнера Carnival Magic. Для получения дополнительной информации посетите наш сайт или позвоните нам по бесплатной горячей линии. Мы всегда рады вашему звонку.